Друзья, привет-привет! Вы на канале Чайник в тазике. Сейчас я сижу дома, и передо мной лежит торпеда от Жиги четверки. Взял я домой торпеду, чтобы отреставрировать. Но перед тем, как ее реставрировать, конечно же, нужно привести в порядок бардачок, чтобы потом не повредить свежую краску. И вроде как у меня получилось. Значит, смотрите, что я сделал. В принципе, это можно сделать, не снимая торпеды, то есть любой желающий может сделать в машине. Во-первых, вместо штатного замка я поставил замок от почтового ящика. И второе, вот здесь проклеил вот такую полосу уплотнителя. Продается уплотнитель для окон. У него свой собственный клей слабоват, поэтому я сюда нанес суперклей резиновый. И на ночь закрыл бардачок. Бардачок прижал эту ленту, и она за ночь высохла и отлично тут держится. Ну и в принципе всю эту процедуру можно сделать, не снимая торпеды. Теперь покажу, что я сделал вот с этим язычком, но отремонтировать этот язычок, не снимая торпеду, уже не получится. Смотрите, вот этот язычок держится на двух клепках. Вот одна темная заводская, другая светлая, это я сам уже ставил. И получается, что эти клепки разболтались, и язычок из-за этого ходил ходуном. Он и сейчас немножко люфтит, но не так сильно. Что я сделал? Я высверлил заводскую клепку. Кстати, сверлятся они очень плохо. Высверлил клепку, снял ее. Там осталась внутренняя часть вот этой головки, которая там сминается. Пытался ее как-то сдвинуть в сторону. В общем, получился у меня... Так, переворачиваю торпеду. В общем, от этой сорванной клепки у меня получился вот здесь бугор. Ну, так как я буду всю панель реставрировать, поэтому мне без разницы. Я просто сделал еще одну дырку и выковырил этот оголовок. Если вы вдруг решитесь тоже переклепать, ну, понятное дело, нужен клепочник. И смотрите, нужны клепки достаточно крупные, 4,8 мм. Длина у меня 8, ну, думаю, и 6 мм сюда тоже подойдет. Дальше подогнул язычок, и вот так работает замок. Если просто его пытаться закрыть, он не достает язычка, нужно немножко поддавить на бардачок, и бардачок закрывается. Тем самым крышка придавливается к этой ленте, и получается очень плотное соединение. И крышка бардачка не болтается, не издает лишних звуков. И замок держит очень качественно, хорошо. Ну, думаю, все про бардачок рассказал. Достаточно понятно. На этом с вами прощаюсь. До скорых встреч. Пока.